Зима в полном разгаре. В городе лежит снег, сугробы огромные. Самое время прийти домой, зажечь камин или включить телевизор с изображением камина, налить себе виски, посвященные этому времени года, и немножечко задуматься о жизни и о всем хорошем. Привет, YouTube, привет, друзья, с вами Док. Я вас приветствую на канале Эликсир Жизни. Здесь мы говорим о качественном алкоголе, ну и немного о наших мироощущениях. Друзья, многие считают, крепкие хересники, так называемые хересные бомбы, подходят как никогда в зимний период. Но так ли это? Есть ли другие виски, выдержанные в других винных бочках, кроме хересных, которые тоже могут подходить к этому времени года? Вот и независимый ботлер Даглас Лэнг решил с этой проблемой заняться. И вот что из этого получилось. Друзья, независимый ботлер Даглас Лэнг предоставил нам в 2024 году, а затем и в 2025 году два зимних релиза. Два бленда, два blended молота, посвященных зимнему времени года. Я представляю вам, друзья, релиз, который вышел в 2024 году, и релиз, который вышел в 2025 году. Друзья мои, это релизы, эта серия называется Scallywag, с изображением любимой собаки, любимого терьера семьи Дагласа Лэнга. И оба этих релиза, как вы видите, залиты в одинаковые бутылки, то есть это серия, да и, по-моему, вообще вся эта тематика у Дагласа Лэнга, посвященная всем землям Шотландии, производящих виски, Lowland, Highland, острова и так далее, она вся имеет в бутылке, имеет все вот такую форму, просто оформление может быть разное. Так, друзья, Даглас Лэнг предоставил нам на дегустирование два зимних релиза. Один из них вышел в 2024 году, второй вышел в 2025 году. Релиз 2024 года, он финиширован в бочках так называемых Orange Wine Cask, а релиз 2025 года финиширован в так называемых Ice Wine Cask. Оба релиза имеют бочковую крепость. Что объединяет эти два релиза? Ну, давайте я для начала налью, дам им немножечко подышать, а потом мы с вами поговорим о том же, в чем их разница и что их объединяет. Давайте вначале открою релиз 2024 года. Так, секунда. Окей. Поехали. Ага. Вот так. Внимание на экран. Сидит плотно пробочка. Хорошо. По-моему, это пластмасса. Нет, это дерево, деревянная пробочка и настоящее пробковое дерево. О, какой звук, какая магия. Какая магия. Вот, плотненько закроем. Да, действительно закрывается хорошо плотно. Мне это нравится. И я вот думаю, вот сюда, наверное, да, вот так, чтобы было видно. А теперь откроем вот этот 25 года, выдержанный в так называемых Ice Wine Cask. Как вы видите сами. А, здесь то же самое немножечко делает он. Ага. Пробка идентичная. Тоже сидит, что мне нравится, очень плотно. Прекрасно. Ну, вы помните, да, друзья? Самое главное в нашем деле... Нет, это не как говорила ворона, вовремя смыться. Самое главное вовремя смыться. А самое главное в нашем деле это без фанатизма. Мы пьем хороший алкоголь, мы пьем его умеренно, и это самое главное.
мы наслаждаемся, а не злоупотребляем. Итак, друзья мои, эти два релиза Scallywag. Scallywag, вы знаете эту линейку, да? Это линейка, которая описывает виски, произведенные в регионе Speyside. Какие это конкретно single malt, то есть это blended malt, сделанный из различных single malt. Это не blended scotch, это blended malt, сделанный из различных видов single malt. Давайте я, друзья, прикрою. Наши напитки пока дышат. Кстати, я вам сразу же, не отходя от кассы, покажу цвет. Упс. Вот так. Да, смотрите, найдете ли вы разницу. Они очень похожи по тонированию. Вот так. В чем же их сходство, или что у них есть общего, и какая у них есть разница? Да, это blended malty. Да, это два релиза с бочковой крепостью. Давайте я поближе поставлю. Вот так. Все-таки вот так, да. Это два релиза с бочковой крепостью. Крепость у релиза 24 года 53,9. 53,9. И это бочковая крепость, как вы видите, да. Это No Age Statement релиз. Мы не знаем, какие здесь спирты. Здесь могут быть как и возрастные, так и молодые спирты, но из-за того, что самый младший должен являться тем основанием, что стоит на бутылке, лучше не написать ничего, и тем самым не сделаешь ошибки. А этот релиз у нас, друзья, имеет крепость 52,4, 53,9, 52,4. В общем-то, крепость довольно хорошая для бочковых релизов, да, для бочковой крепости. Но об этом мы все еще поговорим. Как я уже сказал, эти single malty, которые входят в состав этого бленда, они все из региона Speyside. Какие же это single malty, мы не знаем. Если раньше я мог прочитать на упаковке Scallywag, что в том числе в этом релизе присутствуют спирты, такие как Macallan, например, Glenrothes и Mortlach, то сейчас я на упаковке ничего не прочел. Как здесь сзади на бутылке не стоит нигде, что это могло бы быть, так и здесь. Изменилась ли рецептура? Перестал ли Douglas Laing получать эти спирты от этих дистиллерий? Мы не знаем. Но, во всяком случае, вот это факт. Затем, еще раз, общее, это я сказал, да, это бочковые релизы, то есть у них бочковая крепость. Третье – это лимитированные релизы. Ну и то, что они No Age Statement, это тоже является у них общим. О рецептуре ничего не могу сказать. Вполне возможно, что рецептура у них одинаковая, то есть состоят они из одинаковых односолодовых спиртов, а может быть и разных. Этого я не знаю. Ну, давайте начнем вот с более старого, то есть 24-го года. Выдержан он, за основу берется бурбонная выдержка, то есть он выдержан в бурбонных бочках и затем финиширован в бочках из-под так называемого Orange Wine Cask. Может, кто-то не знает, я все-таки скажу, что это Испания, это испанские вина, Orange Wine, из региона, из Андалузии, это Jerez de la Frontera, город, в котором производят, регион, в котором производят, или город Jerez de la Frontera, регион Андалузия, хересные вина, но технология. И вот тут вот я хотел бы кое-что пролить свет на вот это темное царство. Если вы думаете, что Orange Wine имеет что-либо общего с апельсином, то вы ошибаетесь. Это не тот сорт вина, в котором добавляют корочки от апельсина. Нет, то вино Наранья происходит совсем из другого региона. Но это вино изготовляется следующим образом. Друзья, за основу берется белый виноград, но изготовляется он по красной технологии. Что такое красная технология? То есть белый виноград ферментирует вместе с кожицей, иногда даже и с отросточками, с этими гребнями. В результате вино получает янтарный оранжевый цвет, танины и необычный вкусовой профиль. В чем суть технологии, друзья? Обычно белые вина отделяют от кожицы. В Orange Wine сок долго контактирует с кожицей от нескольких дней до месяцев. Из кожицы экстрагируются танины, фенолы и цвет. Текстура становится плотнее, вкус сложнее и суше. Цвет варьируется от золотистого до глубокого янтарного. Апельсины здесь действительно, друзья мои,
ни при чем. Истоки. Исток, я даже удивился, когда готовился к этому видео, исток этого вина, исток Orange Wine. Это Грузия, родина метода ферментации в глиняных сосудах, так называемая квеври, практикуется более 8000 лет. Современный ренессанс начался с Италии, регион Фриауль, это регион на границе со Словенией, так называемые Юлианские Альпы, вот тот регион. Словения, как я уже, да, понятно. Затем Франция, Испания, Австрия и Соединенные Штаты Америки. Вот теперь уже это вино Orange Wine делается и в других странах. Обычно это вино сухое с выраженной структурой. В ароматах этого вина преобладают сушеные абрикосы, апельсиновая цедра, чай, мед, травы, орехи. Вкус меньше фруктовой свежести, больше пряности и танинов. Это, друзья, что касается нашего релиза 2024 года. Ну, а теперь давайте поговорим о релизе 2025 года. Как вы видите, бутылка сделана в виде замороженной ледяной бутылки, да, вот видно прямо и достали, ну, если не с ледника, то из холодильника так точно. Выдержка проходила, как и здесь, в бурбонных бочках, а финиш потом, сколько мы не знаем, точно так же, сколько мы не знаем, проходила выдержка, финиш проходил в так называемом Ice Wine. И крепость этого релиза 52,4. Виски-бейс его 28, 40, 83. Я не сказал виски-бейс вот этого релиза. Он 26, 16, 11. Друзья, знакомы ли вы с Ice Wine? Нет? И я не знал никогда не пробовал. Что же это за вино? Ice Wine – это десертное вино, которое делают из винограда, замерзшего прямо на лозе. Это сладкое кисловатое вино со сложным ароматом. Виноград не собирают осенью, он остается на лозе до сильных морозов. Сбор проходит ночью или ранним утром, когда температура опускается до -7 или -10 градусов, а бывает даже и ниже. Ягоды прессуют замороженными, вода остается в ледяной консистенции, а в сусле концентрированный сахар, кислоты и аромат. Выход вина очень мал, отсюда и очень дорогая цена за это вино. Где же его делают, друзья? Ну, родина Ice Wine – это Германия. В переводе Ice Wine с немецкого это ледяное вино. Да? Классика – это виноград берется Рислинг. В Канаде сейчас его очень делают. На сегодня это основной производитель и самый крупнейший производитель Ice Wine. Это регион Онтарио, Британской Колумбии. Также делают его в Австрии, в Соединенных Штатах и при подходящем климате тоже в Китае. Настоящий Ice Wine, если виноград замерз естественно. Вот это самое главное. Виноград должен замерзнуть на лозе, а не снятый и потом в холодильник положен специально и заморожен. Вино из искусственно замороженных ягод не имеет права называться Ice Wine. Как в Европе это правило действует, так и в Канаде. Из каких сортов? Да, это Рислинг, я говорил, да, это Видаль Бланк. Реже делают из Каберне, Фран. Красный Ice Wine еще делают, так называемый. Гевюрцтрамина, это больше в Германии называется. Шенненблан. По вкусу и аромату это сладкое вино, не приторное за счет высокой кислотности. В нотках мед, абрикос, персик, цитрус, тропические фрукты, иногда карамель и специи. Алкоголя в этом вине обычно от 8 до 10%, то есть он не высокоалкогольный. Ну вот, теперь у нас информация о Orange Wine есть. Теперь мы знаем, что такое Ice Wine. Но мы не знаем, какой вкус имеет наш виски. А вот это мы сейчас, друзья, с вами начнем с аромата и постепенно перейдем ко вкусу. Хорошо, так же, как и мы начали изначально вот с этого, также мы начнем с релиза 2024 года, выдержанного в Orange Wine. Вернее, выдержанного в бурбоне, а финишированного в Orange Wine. Посмотрим на его консистенцию. Бочковая крепость, напоминаю, 53,9. Да? 53,9% алкоголя. Это, в общем-то, еще раз повторю, для No Age Statement виски, а это значит, что виски может быть относительно молодой, хотя это не факт. Это, в общем-то,
Ну, спирты хорошо полежали в бочке, хорошо там сохранились. Друзья, ножки не думают пока еще образовываться. Вот единичная пошла, очень плотно сидит он на стенках бокала. Очень плотно, лениво. Вот они потихонечку, потихонечку, потихонечку. Что-то кто-то хочет от нас сбежать. Ну что ж, интересно. Нос сразу вот аромат пошел винный, сладкий, виноградный, масляно-древесно-пряный, медовый, ванильный. Очень сладкий нос. Очень сладкий нос. Сладко-медовый напоминает мне, знаете, поджаренный тост, хлеб с маслом, мед сверху. Может быть, немного нарезанный виноград, вот в дольки такие вот дамские пальчики, например, да, порезанные пополам, и сверху положено еще на мед, сверху виноград. И сверху еще, представьте, сверху полит ванильным соусом. Вот это все здесь. Субтильные нотки экзотических фруктов, сушеная дыня, может быть, немного абрикос. Ну, бочковая крепость и нос действительно хорош. Хорош, друзья, хорош нос. Алкоголь 53,9 великолепно интегрированы. Великолепно, ага. Вот первая часть аромата вышла. А что теперь? Древесная пряность, терпкость, какие-то травы. Немножко лекарственных трав даже. Сухофрукты, курага пошла. Очень приятный нос. Давайте попробуем нос этого напитка. О, здесь другой нос. Здесь совсем другой нос. Вы знаете, здесь абсолютно мало древесной пряности, здесь легкая фруктовость. Этот нос потяжелее, этот нос полегче. Он менее сладкий, он сухофруктный, но тоже здесь изюма, много изюма. Изюм запаренный даже кипятком. Появляется курага, ванильность. Теперь открывается древесная пряность. Давайте я посмотрю его тоже на консистенцию. Напомню, крепость его 52,4, по-моему, было, да? 52,4% алкоголя. В носу мне больше импонирует оранж вайн, если честно. То есть финиш. Угу. Он более насыщенный, более концентрированный нос, нежели более легкий, более... То знаете, наверное, даже более тонинный нос здесь. Ну, он хороший, но более выразительный нос вот в этом напитке. Вот в Scalabox Orange Wine. Здесь он более, еще раз повторю, более легкий, более субтильный, не массивно передающий свою ароматику. Да, здесь сухофрукты, немного в сторону абрикоса, в сторону кураги, изюм, ваниль, тостированное дерево. Может быть, какая-то хорошая выпечка с изюмом. Потихоньку он развивается, но все равно более активный нос здесь. Ну, наверное, нужно с этого и начать, да, друзья? Начну я с релиза 24 года. Смотрите, этот релиз еще сделан в упаковке. На упаковке, если вы обратили внимание, я вам покажу, здесь она будет у меня вращаться, нарисованы лыжи, нарисован лифт горный и написано Adventure. И сзади вот этот текст
на котором написано, что этот релиз для тех, кто там после лыжного дня приходит к себе в номер, скажем так, он в отпуске, приходит в номер и использует вот такое вот вино, и написано его происхождение этого вина. Ну, я думаю, можно прикоснуться. А хороший нос. Фруктовый, сухофруктный, немножко экзотики нос. Класс. Сланчево, друзья. Это был первый глоток, но тем не менее алкоголь хорошо интегрирован. Эти 54, 53, прошу прощения, и 9, они не кусаются. Они просто играют на языке. Он заходит действительно кремовым, идет, распространяется по слизистой оболочке, переходит к корню языка, оставляет во рту древесно-сухофруктное послевкусие. По корню языка теплом уходит по пищеводу вниз. Абсолютно не водянистый, покрыл ротовую полость древесной, такой пленочкой с древесной пряностью. Ну что ж, ничего, хороший релиз. Да, хороший релиз. Хороший. Цена. И вот тут мы должны сказать, что они приблизительно в одну цену. Я брал, мне кажется, я брал дороговатого, я брал около 60, его можно было купить, по-моему, даже чуть ли не за 49 евро, за 50 евро. Этот релиз 24 года, он еще, мне кажется, есть в продаже. Количество выпущенных бутылок я точно не знаю. Если я на Whisky Base увижу количество, то я укажу обязательно. Хотя не помню, чтобы там было. Я смотрел, когда не помню, чтобы там было указано. Ну что ж, первый глоток мне понравился. Давайте повторим и добавим потом немного воды. Сланчево. Во втором глотке он такой же игривый. Чувствуется, что все-таки возраст немножечко обошел этот виски стороной. Он не самый молодой, ему не 3 года. Нет, не подумайте. Ему не 3 года. Ему, наверное, в среднем, лет, наверное, 6-8. Да? Он не старше, но и не моложе. Здесь бочки приятно влияют на слизистую оболочку. Здесь нет горечи, здесь есть хорошая пряность, здесь есть хорошее послевкусие, которое, наверное, средне-длинное. Мне этот релиз понравился, скажу сразу. Мне этот релиз, вот за счет этого финиша в Orange Wine, мне этот релиз понравился. И я чувствую этот финиш, я чувствую винное влияние бочки, то есть, или, скажем, влияние бочки, в котором лежало вино, не винное влияние бочки, это глупость, бочки, в котором находилось вино, на этот дистиллят, на бурбонный дистиллят. Хотя и цитрусовость какая-то есть, хотя и, может быть, какие-то... Хотя нет, грушовых, яблочных компонентов бурбона вот так вот напрямую бурбон ничего о себе не говорит. Все-таки финиш здесь был активный. Эти бочки, которые использовались для финиша, Orange Wine, они были активны, и финиш действительно хорош. Цвет натуральный, должен вам сказать, да, это цвет натуральный, виски не проходил холодной фильтрации, и это важно. Это написано вот здесь вот. Здесь написано Natural Cask Strength, это я сказал, да. Дальше No Coloring, No Chill Filtration. Я считаю, что Douglas Lane, в общем-то, работает с нами честно, предоставляя вот такие релизы за, скажем так, нормальные деньги. Это не бог весть, какая сумма сейчас за виски. Я понимаю, что многим, может быть, поймите меня правильно, может быть, многим и 25 евро будет за виски многовато. Да, но если ты уже
окунулся вот в это дело, если ты хочешь пробовать хорошие виски, то волей-неволей ты должен, я не хочу сказать все больше и больше, но ты должен какую-то сумму иметь для этого напитка, иначе тебе не стоит связываться, иначе ты будешь находиться на том уровне, хотя это ничего плохого, но нет возможности для роста, может быть, я так сказал. Да, к сожалению, виски дорогой, к сожалению, чем старше, тем дороже, это естественно. Ну, с добавлением воды, друзья. Ваниль, карамель, прекрасная древесная пряность, древесное тостированное дерево, великолепная сладость, сухофруктность. Очень, очень, очень хороший аромат. Честно скажу, очень хороший аромат. Мне нравится. Этот Скалliwog мне нравится. Вы помните, я с Мартином делал обзор на Нуа. Был Скалliwog Нуа. Выдержка была в Педро Хименес. Вернее так, финиш был в Педро Хименес. У Скалliwoga, мне кажется, если вы знаете какой-нибудь релиз, где только полная выдержка в какой-либо винной бочке, напишите, мне интересны такие релизы, где полная выдержка, а здесь финиш. Понятно, что полная выдержка это все-таки дороже должно стоить, нежели финиш. Финиш это дело кратковременное, бочку потом эту можно использовать еще раз. Когда ты делаешь полную выдержку, эта бочка, ну, может быть, годна будет для более длительного использования, но не для финиша уже. Потому что, наверное, свои лучшие свойства она уже отдала. Так что попробуем сейчас с добавлением воды. Сланчево. Крепость, наверное, у него, может, 46. Больше открылась древесной пряности, сладость, не уменьшилась. То есть, в общем, чуть-чуть горчинки появилось, но это, наверное, сейчас не знаю, в каких бочках. Наверное, все-таки это не бурбонные бочки первого заполнения. Наверное, это second fill, а то и third fill использовались для главной выдержки. Но, тем не менее, они не дали противной горечи, это самое главное. А то, что Orange Wine Cask был хорош, можно даже сказать, наверное, первого заполнения, и это тоже факт. То есть, еще раз скажу, этот релиз мне нравится, я ему дам пока вот за все про все, ну, наверное, 86 баллов. Наверное, 86 баллов. И мы переходим, друзья, ко второму напитку. Мы переходим вот к этому. У него тоже интересный нос. Он сладкий, он винный, он... Вот опять я за свои желатиновые мишки. Да, потому что это искусственное. Вот здесь нос немножечко парфюмированно искусственный. Да, здесь нос немножечко парфюмированный. Сахарная вата. Но тем не менее он с кислинкой, он хорош. Этот более грузный, более тяжелый нос. Этот более легкий, более изысканный, что ли. Более такой... Он тоже приятный. И алкоголь, эти 52,4, да? 52,4, ну, замечательно интегрированы. Ну, просто замечательно. Ну, вообще не чувствуется алкоголя. Причем, друзья, 52,4 – это бочковая крепость. Либо бочки были активные, либо изначально дистиллят, который использовался, был, ну, не знаю, в этот купаж, который вошел, они же все, получается. Еще раз, давайте так. У нас была бочковая крепость, вынутая из бурбонных бочек и перелита, этот же дистиллят перелит в Ice Wine Cask, и в нем выдержан до того момента, пока он не был разлит в бутылке.
И ни капли воды этот дистиллят не видел. Это значит, все изначально вот такой крепости. То есть он был залит, может быть, я не знаю, может быть, при 60% он был изначально в бурбонной бочке залит, что само по себе уже относительно низковато и неплохо. То есть вся фруктовость сохранилась. Вау. Ну, хорош, хорош. Немножко орехов. И орехи, и злаковость какая-то есть. Чуть-чуть кислинки, медовость. Даже у меня такое ощущение, что косточки виноградные здесь есть. Хороший нос. Сланчево. Окей, он другой. Если этот показался мне более полнотелым, более плотным, то этот по своей структуре более легкий, более, я не хочу сказать водянистый, но он более легкий. И в послевкусии прекрасная древесная пряность выдала, но в самом дистилляте у меня не было тела. Было мало тела. Если в этом было тело плотное, мускулистое, то здесь легкое, ну, действительно легкое, не мускулистое. Он такой, я бы сказал, водянистый даже. Этот более сладкий, этот менее сладкий. Легкий. Даже происхождение вина 8-10 градусов легкое. И вкус этого виски тоже легкий. Я не хочу сказать, что он невкусный. Нет, он просто другой по сравнению с этим. Этот более грузный, более тяжелый. Может быть, даже я и сказал, что он более интереснее зимой. Вот если говорить конкретно о зимнем виске, вот, наверное, это больше исполняет вот это клише зимнего виски. Этот же более, ну, не знаю, может быть, осень-весна. Может быть, такое. Но он держится своей древесной пряностью. Он держится долго в ротовой полости. Он держится долго в ротовой полости. Сланчево. Он более пряный или более острее. Второй глоток сейчас у меня показался более сладким, но тем не менее по структуре своей все равно он уступает 24 году. Более водянистый. Хуже ли это или лучше? Он неплох. Он неплох, он неплох. Еще раз, цена у них, я, по-моему, взял его за 52 евро, этот я взял за 60, но я еще раз скажу, что этот можно было по скидке взять потом за около 50, я думаю, что и этот еще есть. Тираж, еще раз я скажу, я не знаю, сколько их вышло, но, может быть, около 3000 бутылок, да и вышло каждого, а? То есть они еще есть. И это не то, что релиз идет специально для Германии, этот релиз идет по всему миру, поэтому, думаю, купить его можно еще везде. Давайте я сделаю каплю воды, чтобы... каплю воды, само собой, каплю виски еще чуть-чуть. Вот так. Добавлю водички, посмотрим, как он реагирует. 7 капель. Вы понимаете, у него послевкусие длинное. У него пряное, длинное послевкусие. У меня до сих пор он сухое, более сухое, нежели здесь. Более сухое послевкусие, более тонинное, более сухое послевкусие. Как интересно влияет. Поэтому я настолько, на немецком есть слово фасцинация, удивление, восхищение, как может. И я пытаюсь это просто по многим релизам понять, как влияет финиш или выдержка на вкус того или иного дистиллята. То есть мы говорим о виске в данном случае, поэтому как никто, мне кажется, виски по сравнению, вот, скажем, с коньяком используют возможности финиша. Вы же помните, кто
ну, скажем так, основополагатель, один из тех, кто начал финишную тематику. А ну, напрягите свои извилины, друзья. Напишите, пожалуйста, домашнее задание. Кто, скажем так, отец виски финиша? Кто практиковал один из первых финиш в виски? Еще раз, друзья, смотрите, многие считают меня прям за спеца. Нет, таковым я не являюсь. Я пробую, я путешествую, я даю свои рекомендации по вкусу, моему вкусу. Стоит, не стоит, с моей точки зрения. Я еще раз не даю вам руководство к действию. Все, что я дегустирую, опять-таки я дегустирую от себя и даю свои ощущения. Меня, еще раз повторю, чтобы там было понятно, никто не финансирует все, что вы видите на моем столе, все, что вы видите сзади меня стоящее, все куплено из моего кармана. Поэтому, еще раз, мое мнение, оно объективное. Но, с другой стороны, оно субъективное, потому что это мое мнение. Оно объективное, потому что оно независимое, но субъективное, потому что оно мое личное и не является догмой, не является аксиомой. Хорошо? Нос – бомба. Он легче, но он бомба. Он очень-очень-очень приятно фруктовый. Хорош. Медово, сахарно, сухофруктно, причем это курага и изюм, злаково, ванильно. Ваниль, карамели здесь мало, ванили. Вау, очень-очень вкусный нос, сланчево. Должен сказать, что эти 7 капель воды сделали из виски. Он стал водянистый вообще. Он стал очень плоским, невыразительным, поэтому такая крепость, как 52,3, да, еще раз, 52,4, прошу прощения, 52,4, это, мне кажется, наилучшим образом подобранная питьевая крепость. Думаю, вода здесь противопоказана. Если здесь вы можете играть с каплями воды, потому что у этого релиза есть, у этого дистиллята, в виски есть субстанция, есть тело. И это тело можно немножко водой стретчинг, растянуть. То здесь вы водой убиваете вкус. Не пользуйтесь никогда водой в этом релизе. Оставьте его таким, какой он есть. Он, думаю, вас порадует на, ну, скажем так, на 85 баллов. На больше он вас не порадует, на 85 он вас порадует. Хорошо, друзья, вот мы подходим теперь постепенно к концу нашего обзора. Еще раз, смотрите, у нас на столе сегодня были 2 blended malt, 2 релиза, сделанных из односолодовых спиртов, купажированных односолодовых спиртов из региона Speyside. И это важно. Speyside со всей характеристикой спейсайдовского виски. Легкого, фруктового, не тяжелого. Есть исключения, но тем не менее. Douglas Lane, еще раз, здесь когда-то речь шла о Мортлахе, Макаллане и Гленротесе. В том числе, какие другие мы не знаем. Сколько их всего мы тоже не знаем. И это стояло раньше в описании вот здесь. В том было и написано, в том числе. Сейчас этого указания нет. Напомню, я буду делать обязательно обзор, опять же, на Douglas Lane. Это такой один из тех независимых боттеров, ну, который имеет традиции, который, в общем-то, мне интересен, хотя ничего особого он также и не производит. Мы все знаем его продукцию, она добротная, но не более. Да? Вот, скажем, добротная, но не более. Так вот, я буду вскоре делать на Big Pete. Костя, ты делал уже свой обзор, я обращаюсь к тебе он в носу зашел, во рту не зашел. Я буду делать свой
обзор, я буду делать свои ощущения, естественно, говорить о своих ощущениях на Big Pete Winter Edition. То есть, опять-таки, зимний релиз. То есть, должен быть вскоре, пока еще зима есть, иначе кому нужен летом. И попробую его, что это за... Там был финиш в Мадере. Опять-таки, неполная выдержка, финиш в Мадере. Посмотрим. Так вот, удивительная вещь. Если раньше на Big Pete на упаковке обязательно где-то стояло, что этот релиз состоит из Боумо, количество неизвестно, естественно. Дальше Кауила, Артбек и Порт Эллен. Понятно, что там Порт Эллена вот моей пипеткой выкопано, но тем не менее Порт Эллен. То сейчас, вот во всяком случае в последнем релизе, в этом Winter Edition, там ничего не написано, что меня удивило. И здесь перестали писать, то ли дистиллерии, у которых они закупают дистилляты, запретила им это делать, то ли рецептура поменялась. Но опять-таки это спекуляция. Друзья, мы заканчиваем наш обзор, мы берем Скалевак. Кстати, я давно не делал обзора, я неделю не прикасался к виски, у меня была простуда, но теперь я чувствую себя нормально. Я боялся, что я неправильно передам свои вкусовые ощущения из-за простудных. Ну, нос немножко заложен, а теперь вроде все окей. То есть теперь мне какая-то пыль здесь, какой-то подвал. Ну, здесь, мне кажется, нос потяжелее. Но, во всяком случае, мои первые ощущения были. Сейчас ощущения чуть-чуть изменились. Это уже, конечно, не так все. Первые ощущения были, что здесь нос был тяжелее, здесь нос был легче. Он так и, наверное, и остается. Сладкий, как здесь. Легкий, фруктовый, сладковатый. Здесь. Более грузный, более тяжелый. В релизе 24 года. Оба медовых. Нужно отдать должное, потому что Speyside и медовость определенная присутствует всем. Выпечка как здесь, так и здесь. Изюм, курага было здесь и было здесь. Но тело было больше здесь. Хорошо, друзья. Буду заканчивать этот обзор. Спасибо, что вы заходите на мой канал. Спасибо, что вы комментируете мои видео. Мы растем. У нас уже намного больше 4000 зрителей, кто регулярно заходит, кто подписан на мой канал. За что вам всем огромнейшее спасибо. Друзья мои, Скалевак понравился какой больше. Ну, честно говоря, больше понравился 24 года релиз. Не потому, что он во всем вот этом с упаковкой больше предлагает маркетинга. Нет, потому что он по своей структуре немножко отвечает моим требованиям. Хотя этот тоже неплохой, но мне кажется, если этот тянет где-то до 86 баллов, то этот завоевал свои 85, ну просто стабильных 85. И на весах стрелка не колеблется. А здесь стрелка может чуть-чуть идти в сторону даже 86,5. Вот так чуть-чуть, вот она вот так как-то двигается, да? Люблю вот эти винные финиши. Друзья мои, сланчево. Глоток был не маленький, нужно сказать, прямо не маленький, но алкоголь есть, 54 с копейками, да, 54 и 9 они, 53, прошу прощения, и 9 они есть, но они тем не менее, как в носу, так и в ротовой полости хорошо интегрированы, но в результате, когда ты берешь его уже на пробу, он попадает в рот, он давит, расширяется и оказывает свое воздействие на вкусовые рецепторы. Тут и ваниль, тут и карамель, тут и вся атрибутика, что я уже перечислил. Сухофрукты, выпечка.
Этот релиз по своей структуре, по своей плотности мне нравится. Ну, мне нравится. Давайте так скажем, пока. Мне нравится и точка. А теперь переходим вот к этому релизу и делаем так называемое завершение. Что касается послевкусия, оно у обоих, конечно, или у обоих релизов, у обеих бутылок. Нет, у обеих виски, нет, у обоих виски. У обоих виски. Оно, в общем-то, где-то от среднедлинного даже до длинного. Да. Особенно мне показалось более длинное вот здесь. Здесь, конечно, ну, минимум 2 глотка, а кто-то бы растянул бы на весь вечер. Ну, вот так вот сегодня получилось. Док дорвался, я бы сказал, до неплохого виски. А я должен сказать, что эти 2 релиза действительно неплохие. Окей. Заходим на канал Дока, подписываемся на канал Дока. Если хотите, друзья, я никого не составляю. Кто хочет, нажмите на колокольчик, вы будете знать, что Док выпустил новое видео. Они выходят у меня с определенной периодичностью. Это понедельник и, правильно, пятница. Понедельник и пятница. В понедельник я пытаюсь сделать короткое видео. Не всегда получается, но вот такие вот обзоры у меня. Они все занимают время, потому что я общаюсь с вами, я люблю общение с вами, я хочу общаться с вами, я не могу выразить свои эмоции в 3 предложениях и на этом обзор закончить. Кто хочет мне написать: Док, давай делай короче? Нет, это к другим. Я буду делать так, как я хочу, хорошо? Я благодарю тех, кто ставит дизлайки, я благодарю также тех, кто ставит лайки, я благодарю тех, кто ставит дизлайки и мотивирует. Кому не нравится, как я дегустирую, кому не нравится, все бы хорошо, да, но только там движение губ, причмокивание, это нужно вырезать. Нет, ничего вырезаться не будет. Это мои ощущения, и ощущения должны передаваться. Иначе, если я вижу, что с момента глотка до момента разговора что-то вырезано, у меня даже нет, глотал ли человек тот виски, пил ли человек тот виски или делал вид. Вся правда только вот так. Вот она, правда вся об употреблении алкоголя. Только так можно поверить. А тому, кто пригубил, а дальше ничего не видно, не знаю, может он и выплюнул все опять обратно в бокал. Друзья, это мое мнение. Если я дегустирую виски, я должен его пить. Если я дегустирую еду, я должен ее есть. Поэтому никуда от этого не деться. И глотать я тоже должен. Хотя в вине многие выплевывают. Но это вино. А я не дегустирую вино, я дегустирую виски. Итак, у нас сейчас Ice Wine Finish Winter Edition 25 года. Сланчево. Уже после всего выпитого я еще раз могу сказать, что в нем не хватает тела. Этот виски немножко пустоват. Он слабоват. Кто хочет попробовать Douglas Lane Scallywag с бочковой крепостью, смело берите Winter Edition 24, пробуйте его. Я думаю, оно ответит вашим требованиям. Он у меня с падежами и с... это все связано с немецким языком. Но тем не менее, этот релиз ответит вашим требованиям. Думаю, что он более интересен, нежели релиз 25 года. Не потому, что здесь не хватает упаковки, а потому, что по своей структуре, по плотности он интереснее. Он дает мне более насыщенные вкусовые ощущения. Не только в носу. Нос у обоих интересен, веселый, хороший. Нос у обоих интересен, но во вкусе, в плотности этот дает мне меньше. Поэтому, еще раз, 25-й год. Кто хочет просто попробовать, можете пропустить и смело хвататься за 26-й. Я думаю, если вы его найдете за полтинник, 55, этих денег он точно стоит. Поверьте, 55 евро он точно стоит. Уж тут, да.
это все-таки можно оставить. Хорошо, друзья, остаемся людьми, остаемся на правильной стороне жизни. Я думаю, вот уже после Нового года ситуация в мире совсем другая, напряжение тоже. Все не так все ясно. У нас на столе вроде все ясно, стоят 2 напитка, и тут нужно решиться, и, естественно, решение уже принято. Вот оно, решение-то. Все понятно. За вас. Сланчево. Выпито немало, хотел сказать немного, немало. Но даже при том, что было немало, он остается легким. Легким по сравнению с вот этим. Тут и плотности больше, и пряности древесной больше, и фруктовости чуть больше, и сладости чуть-чуть больше. Решайте, конечно же, сами, друзья мои. Док был с вами.